Ми прокинулись від вибуху, вибігли до коридору та чекали, не розуміючи, що відбувається. Ну, страх, звісно, до укриттів ну, і часу немає бігти, і, і не знаю, чи є вони поблизості, бо в нашому будинку немає укриттів. Тут осколки були на площаці, але ну, вже забрали поліцію. ребенок испугался. Очень хорошо прилетело окна, ребенок плохо стало. Рвать начало сердце. Ну, страшно. В коридор выбежали, да, присели и в коридоре сидели. Пока мы снимем. она не отключила. Я не спала, потом прилегла. Коты мои что-то метались там. Потом оно, когда шандарахнуло, так такое было впечатление, как будто в комнате по башке тебе треснуло. А потом начали ходить, смотреть. Там вывалилось, там вывалилось. Осколки девочка вам отдала, нашла. Так, наверное, их еще где-то черти сколько. вот это вот, сказал юрист департамента сам, это братская могила. С коммуникациями надо стать на четвереньки, туда залезть и ждать, когда тебя там засыпят. Вот такой подвал, чтобы в него, значит, попасть, тут он ступенечки, а я должна выйти с подъезда, прыгнуть в яму, встать на четвереньки, залезть в такую дверь, сесть на трубу и ждать, когда меня там засыпет. Так что, так что мы можем чувствовать, если мы то в подъезде, то, то на диване уже в последнее время. Буду мягко жить.